Милана! Что случилось, мальчики? Oh no! О-оу! Милана! Что случилось, мальчики? Рассыпалась! Не переживайте, я все уберу. Чисто? Спасибо! Волшебная палочка. Кушать хочу. Ага, и я! Милана! Да, мальчики? Эх, блинчиков хочется. Не проблема. Готово. Ням-ням. Фух, наелись. Милана, давай поиграем. У тебя майка грязная. Снимай скорее, я постираю. Готово. Привет. Папа, у тебя шорты порвались. Не переживай, я сейчас зашью. Спасибо. Моя майка постиралась. Точно! Ай-яй-яй! Сейчас все будет. Ага. Уснула. Сами все сделаем.